Я тебе пришлю. Сергей Иванов. Редкая фамилия вообще. Рудик нас познакомил вот Рост, вот этот вот замечательный певец, музыкант и так далее. Я обнаружил, куда громче микрофон, обнаружил, что в этом городе живет и здравствует, и творит такой человек, как ты. И я всем, даже своим родителям, ставлю в пример. Я говорю, вы знаете, есть такой хороший человек, Рудольф Фукс. Так вот, вы, скажем так, почти ровесники. Я говорю, вот если вы будете держаться так, как он, мы с вами еще много-много пройдем. Рудик, я, правда, говорить не очень, но я желаю тебе, чтобы... Да, гласить это мы все гораздо. Вот, я желаю тебе здоровья, улыбки и, главное, чтобы вот этой неунывающей силы в жизни, которую ты несешь, и неси, радуй нас, а мы будем радовать тебя, будем на сцене плясать, петь твои песни и нести их дальше, передадим детям, внукам, там посмотрим. Здоровья тебе, счастья и вот таких хороших друзей и побольше. А ты не хочешь нам спеть что-нибудь цыганское? Ну, конечно, иностранном языке. Ну, а куда деваться? Иностранная народная песня. Леш, можно я? Конечно. Это не он? Жизнь такая штука, она сводит всегда, ну, я не знаю, кого как, меня всегда сводило с ужасно интересными людьми. Повезло мне дружить и с Сашкой Кавалеровым, и опосредованно, и с Хачинским, и так далее. В общем, очень много интересных людей, поэтому я спою такую песню на полуиностранном языке. Вообще, это женская песня с большим предисловием. Когда мы ее пели в ресторанах в 90-х, подходили люди в красных пиджаках, говорили, о чем же песня такая слезливая, и мы там придумывали жуткие слова, ну, все умерли, все опущено. А на самом деле у цыган все просто. Чем грустнее песня, тем веселее текст. И наоборот. То есть они веселые тексты поют грустно, а грустно и весело. Дамы, кстати, могут сделать вот так вот. Это очень даже, вот если еще кто-нибудь станцует. Мужики, как бы, одному из друзей на свадьбе я на то, что набросали, купил холодильник. Девушки, выходите. Танцуют все. Вы так замечательно танцуете, сидя, подпеваете, что ли? Ой, выгляну, и месяц снова спрятался за облаками. Опа! На семь замков запирай вороного, выкраду вместе с замками. На семь замков запирай вороного,
Будет веселее, вы все-таки как-нибудь поднимете, спляшете, покажете нам, как это делается, а то мы уже заскорузлы на своих сценах-то. Рудик, с днем рождения!